все готово, оно все готово. Я вот смотрю, а в нападении это настоящие звезды. Что они нам покажут? Да, думаю, матч будет достаточно... Он с мячом и продолжает накручивать одного за другим соперников. Шикарное спасение. Казалось бы, стопроцентный гол, а нет, великолепная реакция вратаря. Как он вытащил. Досадно тренеру, что вперед выйти не удалось. Но он подбадривает своих игроков. Идет в штрафную мяч. Отличный состав Реала Сосьедад. Перед нами классическая схема 4-3-3. Игроки на флангах будут активно подключаться к атакам. Атлетик Бильбао с первых минут представлен на поле в следующем составе. Видно, что для команды первостепенным является баланс во всех линиях. И в этой расстановке... Оно все готово, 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 оно все готово. Я вот смотрю, а в нападении это настоящие звезды. Что они нам покажут? Да, думаю, матч будет достаточно... Он с мячом и продолжает накручивать одного за другим соперников. Шикарное спасение. Казалось бы, стопроцентный гол, а нет, великолепная реакция вратаря. Как он вытащил. Досадно тренеру, что вперед выйти не удалось. Но он подбадривает своих игроков. Идет в штрафную мяч. Отличный состав Реала Сосьедад. Перед нами классическая схема 4-3-3. Игроки на флангах будут активно подключаться к атакам. Атлетик Бильбао с первых минут представлен на поле в следующем составе. Видно, что для команды первостепенным является баланс во всех линиях. И в этой расстановке... Оно все готово, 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 оно все готово.